Заїр, доброго вечора. Що ви можете сказати нам про Рідвана Сулейманова, зокрема про цю інформацію, що його затримали ще раніше? Добрий вечір. Я не виключаю, що це так оно і є. Тому що, дійсно, якщо б людина проживав би в місті где он проживает там на протяжении многих лет, назвал бы точно, а не то, что там э, тот адрес, который Google выбивает и показывает, что такое, такого дома в Запорожье нет. Есть такая улица, но э, она намного короче. Ну, э, плюс э, то, что в соцсетях э, есть такой реально похожий на него человек, но он действительно проживает э, в Симферополе. И плюс... Ну, наверное, самая большая группа, говорить о том, что кто-то бы поручил бы кому-то из крымских татар ну, проводить какие-то там разведывательные данные, еще что-то. Почему? Потому что здесь, ну, скажем, особое отношение к крымским татарам. Крымские татары всегда подвергаются лишним досмотрам, осмотрам даже при посещении мечетей бывает, что приходят вооруженные люди, проверяют документы, берут отпечатки пальцев, мазки, слюны и все остальное. То есть... По их сценарию террористам должен быть крымский татарин, должен быть мусульманин. Кого-то они нашли, арестовали, пытались, заставили, ну я не знаю, под каким-то таким предлогом Признатися, що он якби готував якісь терористівські арти. Ну заїр, скажіть, будь ласка, раз... чи вдалося а, вам а, чи а, там представникам Курултаю, чи кримським татарам зв'язатися з родичами а, Ридвана Сулейманова і взагалі, як зазвичай, а в такій ситуації вони б внуни ре, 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 реагують? Ну, скажем так, достоверно уточнить, где проживают эти родственники, пока не удалось. Но я скажу одно. Вот на сегодня Крым уже четкий стал полуостров страха, и очень многие действительно опасаются, опасаются за жизнь своих близких. И когда ну, более двух десятков в Крыму похищенных и пропавших без вести есть, именно похищенных, да, похищенных силовиками, когда начинаешь интересоваться, когда больше активности проявляешь в этом вопросе, начинаются угрозы со стороны силовиков родным. Вы же говорят, подумайте, у тебя же есть еще дочка, у тебя же еще есть сын. Вот есть такие угрозы в отношении, я же говорю, семей похищенных. И если раньше там кого-то из этих родных похищенных, вместо того, чтобы искать, где были похищены, где пропали и все остальное, их приглашают, их допрашивают на детекторе лжи. Там ну, различные процессуальные действия, которые ну, приводят к тому, что человек отказывается от всего. И... Ну, ми ж ще запитання. Ми слідкуємо. Ну громадський громадський Крим слідкують за ситуацією в окупованому Криму і те, що є залякування, ми знаємо. Але от ці конкретні дні, відколи була заява Путіна цей тиждень, коли є така словесна ескалація, скажімо. Как, в частности, так само изменилась, возможно, действия э, российских спецслужб, какие там есть и какое атмосфера? Ну, э, я скажу, что э, атмосфера сейчас, э, мы все находимся в ожидании новой волны э, каких-то поисков этих террористов. А для того, чтобы тебя назвали террористом, достаточно, чтобы одной даме, которая там работает в силовых структурах, вас не что-то приснилось, с другому с пьяным что-то померечилось Тебя назовут террористом, тебя назовут экстремистом и ни в каких судах здесь на материке, и, в смысле здесь в Крыму и дальше э, невозможно будет доказать, что ты, ты не есть такой. Вот те судебные процессы, которые сегодня происходят в Крыму, это ярчайший тому показатель. Так, судовий процес по чи Гозу, так іде судовий процес по у мірово плюс ігноруються всі закони, всі доводи, презумпція а... Поэтому... Хочемо справді уточнити так, ми про це системно розповідаємо. Чи якісь є додаткові обшуки саме упродовж цього тижня? Обшуки, коли там ходять по домівках, чи ви поки ще можливо навіть очікуєте цього? Уже, уже, уже опять пошла новая волна обысков. Я не исключаю, что за этим последует волна и задержаний, арестов, каких-то громких раскрытий. Вчера, например, на территории Красногвардейского района в одной из мечетей, точно так же после пятничного намаза, силовики нагрянули в мечеть опять же, устроили проверку паспортного режима, обыскали помещение. То есть это опять новая волна того, что мы уже проходили, сейчас начинаются новые витки. Потому что для картинки нужно связать этих так званых террористов с крымскими татарами, с межлисом, их надо связать с исламом, а потом подвести к крымско-татарскому батальону и дальше уже к ИГИЛу. Ну они построили такую логическую цепь и і падні будуть выводить. Спасибі велике, що були з нами на зв'язку, попри все, і слідкуємо далі за подіями.